Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. Это первое видео с осеннего Крещатика 2024. Но несмотря на то, что на дворе уже осень, погода способствует тому, чтобы гулять, отдыхать и в том числе загорать. Если вы готовы, присоединяйтесь и погнали! За моей спиной находится Метроград с одной стороны и Бессарабский рынок с другой стороны. Вон там, вон он, за этим чудо непонятным киоском. В одном из следующих видео я, конечно же, залечу в Бессарабку. Нужно собраться с силой, с духом, потому что выслушивать, скорее всего, продавцов о нежелании попадать в камеру, о нежелании, чтобы их помидорчики, огурчики фотографировали или снимали, как говорят многие. Это рынок один из тех, где все это дело запрещено. Вы знаете, друзья, я заметил, что большинство людей постоянно куда-то бежит, постоянно куда-то несется. Сейчас я постараюсь максимально медленно, максимально розважено, так скажем, неспешно пройтись по Крещатику, по Майдану, для того, чтобы чувствовать себя, как будто ты на прогулке. Потому что обычно, когда ты идешь и гуляешь, смотришь по сторонам, неспешно и размеренно двигаются только полицейские. Это максимально выглядит странно. Вот, кстати, полицейские, которые охраняют порядок. Сейчас около 4 часов дня. У нас на Крещатике довольно-таки большое, внушительное количество людей по двум причинам. Первое, что это, не последние, но, назовем так, в кавычках, предпоследние теплые дни, а дальше, наверное, уже пойдет там неделя, может быть, там вторая, и пойдет на похолодание. Сейчас за окном около 29 градусов тепла, но учитывая, что на небе тучи, то чувствуется, так довольно-таки неплохо, как 26. То есть люди, видите, не стараются спрятаться по каким-то тенькам под кондиционеры. Хотя я сейчас заходил перекусить, и я выбрал место под кондиционером, зал под кондиционером, а не открытую площадку или улицу. Поэтому все-таки еще хочется какой-то, я думаю, что прохлады. А вот когда уже снаружи будет холоднее, чем внутри, тогда это уже будет показатель того, что действительно наступила осень, действительно нужно уже приодеваться, наверное, и все это дело будет близиться к зиме. Людей, вот я смотрю, изучаю людей, масса людей, огромное количество, вот даже люди все свои, кстати, все свои, это одна из локаций, где собраны, если не все, то большинство украинских брендов, которые удобный выбор, несколько этажей, все в одном месте, и это действительно украинские бренды. Это не какой-то ширпотреб китайский, который привозят, ярлычки перешивают, и все, и погнали. Вот снимают что-то эдакое на такую, видите, аппаратуру. Что по электричеству на сегодняшний день в Киеве, в частности у меня? По электричеству могу сказать следующее, что сегодня у меня нету света по графику, то есть у меня отключают и включают свет, электричество по графику. Не было его вчера не было его около 3 часов, сегодня его не будет около 4 часов. Сейчас начинают включать электричество уже по темным полям. Вот если вы посмотрите, вот так вот это выглядит. По темным полям, черным полям. Серые зоны уже не попадают в отключение. Это не может не радовать, потому что до этого было тут какой-то пробег, Nissan или что там, какие-то машинки. Давайте поближе подойдем, посмотрим, что у нас. Это, наверное, не пробег, это какая-то акция по типу «Вспомни про полоненых» или что-то такое. Сейчас посмотрим, что там написано.
Free Azov, Free Azov, Free Azov, но почему-то все машинки. Полон вбиває, я вижу надписи Don't be selling Free Azov. Ми не можемо, не успів прочитати. Мовчання вбиває. Так, что еще? Не мовчи на ланосі написано. Український флаг. Поки в Україні Free Azov. Вот такая. Поки ми мовчимо, їх катують. Написано на баннерах, на машинах. На самом деле, люди не должны забывать про захисників, про тех, кто попал в плен. И я недавно смотрел видео Золкина, где они общались, он общался и другие общались с Красным Крестом, которому, глядя на это видео, реально все до лампочки. Все, лишь бы от них отвалили. Захотите, найдете у Золкина на канале. Это какой-то трэш. Я, честно говоря, я слышал, что Красный Крест нифига не делает и не хочет, и не планирует, но в таком формате общаться с людьми я, честно говоря, не ожидал. Так, давайте посмотрим, что у нас по ценам. На морозиво, может быть, сейчас мороженое прикуплю. У нас есть классичные смаки за 100 грамм. Вершково, лимонные, шоколадные, ягодные. Ценник 49 гривен за 100 грамм. Молочные коктейли 70 гривен. Сколько там, я не увидел. Ой, мальчик залез, смотрите, мальчик залез на самокат, сейчас как газанет, и лови его возле Бессарабки. Он молодец, будущий экстремал. Класс. Сам залез. Ну, понятное дело, он бы не поехал, но все бывает. Вот тут вот бабушка шьет. Добрий день. А в яку у вас ціну, скажіть, що по чому у вас? А що ви хочете? А хочу людям розказати, що... Ви ж продаєте це? Да. Да, ну бачите, розкажіть, скільки шапочка, що люди, щоб знали. Берети по 300 гривень. 300, ага. Шапочки по 200. Ага. А эти... Это косынки, Косынки. 500. 500, понял. Так, а Шарфы носочки? 700. А эти по 80 По гривен. 80. Маленькие. Есть покупатели или... Да. Есть? Да. Классно. А сколько, допустим, у вас на берет времени уходит? Ну, примерно. Например, ну, на этот... День. Да. Да. Понял. А на этот 2 дня. Понял. Хорошего дня, чтобы у вас побольше было покупателей. Да, до свиданечка. Так, ну, видите, кто-то проводит дома время, я имею в виду из старшего поколения, кто-то приятное с полезным, пока позволяет погода, просто выбирается на Крещатик, сидит на той же самой лавочке, но еще и вяжет. Doesn't claim for respect until the comes to find the answer. Так, двигаемся дальше и смотрим, что у нас по левую, по правую сторону. Я смотрю, люди одеты, вот знаете, как на пляж. То есть очень комфортно, очень тепло. Кстати, я был недавно на пляже в гидропарке. Видео уже на канале или скоро будет на канале. Обязательно посмотрите и не пропустите, потому что это нужно видеть. Полицейские, вторая бригада, которая тоже, хочется верить, видимо, охраняет порядок. Тут у нас львивские круассаны, заняты все или почти все. Один столик я вижу свободен, который на, так сказать, террасе. И все это дело, вот документы у кого-то проверяет полиция по оберегу, или как там называется эта программа в планшете. Молодежь сидит, загорает, огромное количество лавочек, но они все заняты. Друзья, вот
там, где вы сейчас находитесь, в вашей стране, в вашем городе, есть центр, да, центральная улица, центральная площадь. Насколько в вашем городе люди любят гулять, отдыхать по выходным дням, по будним дням? Или это только дорога с работы домой и все? Напишите в комментарии, интересно узнать. Дальше у нас какие-то мотивы, к которым может присоединиться любой желающий помедитировать, да, с закрытыми глазами. Вот. И Фалунь Дафа. Все почти с закрытыми глазами. Все. Фалунь Дафа несе добро, Джень Шань, Жень ужас. Истина, доброта, терпение, праведні принципы. Да. Ну, для меня это несколько непривычно, не знаю. Для многих, я уверен, что это может быть классное место для времяпрепровождения, но мне это непривычно. Так, мы подходим, друзья, к метро Крещатик. Я вижу, уже издали потихоньку собираются люди на мотоциклах, байкеры. И, скорее всего, часам к 10 вечера, 10 говорю, что-то я уже перегрелся, часам к 7 или к 6 вечера тут будет просто не пройти, не проехать. Вот, кстати, смотрите, какие одеяния бывают на Крещатике, встретишь. Крещатик – то место, где в любое время мотопрогулянки від 100 гривень, бачите? Если ты хочешь прокатиться, то можно даже не просить, а просто сразу закладываешь 500 гривен на времяпрепровождения и ни в чем себе не отказываешь. Ремонт фасада делается, скорее всего, будет какой-то или мини-забегаловка, или мини какой-то магазинчик, но есть ремонт. Тут же у нас скрипач. Мотивы не узнаю, но если вы знаете, что он играет, напишите. Что-то на самом деле знакомое, но не могу понять, что. Количество людей около метро Крещатик поражает. И я смотрю, так 70% это молодежь такого возраста, формата школьников. То есть я не вижу каких-то людей, которые устали около станков, как вы мне написали в одном из прошлых видео, да, когда я сказал, что школьникам нужно отдыхать, нужно развлекаться, нужно отвлекаться. А вы мне написали, что так школьники что, возле станков на заводах работают, что им нужно отдыхать и развлекаться. Моноколесники. Не знаю, от чего им нужно отдыхать, от чего им нужно развлекаться, но их очень много. Вспоминая себя, тоже мы ходили, тоже мы гуляли, тоже мы встречались на Крещатике, тоже мы везде собирались, и не нужно было для этого какой-то повод. Как минимум это лучше, чем, допустим, где-то в алко-маркете прибухивать или еще где-то что-то проводить время. Кстати, друзья, только что, пока я настраивал микрофон, пока включал камеру, пока подключался, у меня стал невольным свидетелем разговора девушек, да не знаю, лет 15, наверное, лет 16, может быть. 4 их сидело, и одна рассказывает, как она недовольна тем, что ее родители постоянно куда-то тащат, постоянно. Вот мои родители собираются ехать в Буковель, это она говорит, находясь в Киеве, собираются ехать в Буковель и хотят меня тоже туда потянуть, хотят меня тоже туда пригласить и поехать. А я их хочу послать на... Я хочу остаться в Киеве. Друзья, это или пережитки уже молодежи, да, которые настолько уже избалованы
Или одно из двух. Я, честно говоря, даже не знаю, что это. Напишите в комментариях, что это. Потому что, ну, не знаю. Конечно же, сейчас все меняется. Сейчас меняются уклады, сейчас меняется возраст, с которого там начинают бухать, курить и водить машину. Но напишите. Вот интересно ваше мнение по поводу такого отношения к поездкам с родителями куда-то на моря или в горы. Так, тут у нас футбол, 2 бутылочки сбиваешь, получаешь умножить на 2 ценник, то есть ставишь, если 100 гривен, то получаешь 200, ставишь 200, получаешь 400, если сбиваешь 2 бутылочки, 2 баночки. Тут у нас корнер паб, вечером тут постоянно и все максимально забито, и я так понимаю, что он пользуется довольно большой популярностью. Давайте глянем, какие у нас ценники, допустим, на сегодняшний день. По пиццам у нас пицца от 215 гривен, 245 гривен. Мыслывская, я вижу, тут самая дорогая, или с куркой самая дорогая, 245 гривен. По супам у нас борщи 110 гривен, грибной 130, омлет 85, зеленые мухи летают, шоты 140, 170, текила 210, газованные напитки 70. Ну, в принципе, для Крещатика цены вполне нормальные. То есть я бы не сказал, что какие-то заоблачные. Нет, нормальные цены. Если хотите подешевле, просто проходите лишних 10 метров и попадаете в KFC, где вы, кушая, можете также и прикормить голубя, который, вот смотрите, просто сидит во второй очереди, ожидает гамбургер. Молодцы. Тут у нас підписуйся на наш інстаграм-аккаунт. А можна подивитися, що у вас. Заходьте в групповий чат, телеграм, отримай знижку. Короче, какие-то непонятные изделия с непонятными ценами. Девушка не понимает, что я ей сказал, какой вопрос я ей задал, но продолжила себе там где-то что-то раскладывать. У меня такое впечатление, что чтобы продать это подороже, да, якобы это забугорная какая-то штука, то взяли специально девушек, которые азиатской внешности, чтобы они это все дело продавали, рекламировали. Вот еще у нас, видите, такие модненькие. Hello, водка. Goodbye, Ди. Не знаю, что это значит. Ну, красный свет по барабану. Сейчас снесут машины. И ничего страшного. На Майдане Незалежності такое импровизированное, если так можно назвать, поле с полеглыми захисниками для того, чтобы люди не забывали тех, кто противостоял российским оккупантам и отдал свою жизнь за это. Місце пам'яті, а не веселощів. Да. Я думаю, что, друзья, вам не стоит напоминать, что абсолютно каждый день российские оккупанты бомбят города Украины, то Харьков, то Киев, то Одессу, то все сразу, как это было, допустим, 26 августа массированным ракетным обстрелом. Я думаю, что вам... О, авария. Машина врезалась в
мотоцикл зацепило, не успела затормозить. Вот так, друзья, не нужно отвлекаться от того, кто едет перед собой, перед тобой. Чтобы не ждать долго, 1000 гривен, я вижу, 1000 гривен отдали за погнутый номер, за какие-то неудобства, чтобы не вызывать полицию. У машины слетел номерной знак и валяется вот там он какая-то отражатель, не отражатель. Все. Хорошо, что все здоровы, все живы и что это было на небольшой скорости. В общем, друзья, смотрите внимательно в оба перед тем, кто перед вами едет. Тут у нас раскладывается потихонечку муз-бенд, которые, играя, собирают донаты на ЗСУ. Как только включается музыка, постепенно весь этот амфитеатр, все эти лестницы, парапеты начинают заполняться людьми, которые не прочь посидеть с видом на Майдан Незалежности, на Крещатик, на главпочтам с той стороны, и заодно послушать музыку. Кто-то за это донатит, кто-то за это платит деньги, а кто-то просто так смотрит и слушает. Вот такие вот нашивки есть. Завжди перші. Русский военный корабль. Секс-инструктор. F-16, оберіг. Так, тут у нас флаги. А в яку ціну? Чи всі 120-150? Угу. Да, на Крещатике, друзья, аншлаг. Причем аншлаг такой, который даже я, не знаю, даже в разгар летнего сезона не всегда встретишь. Вот, кстати, девушки, которые постоянно что-то кому-то пытаются продать. Прям как на рынке. Если бы я не ходил по рынкам и не выкладывал ценники, вот, с этими постоянно, с такой навязчивой просьбой, с этими ленточками ходят, что уже начинает немного раздражать, когда пытаются привязать ленточку типа бесплатно. Ленточку я имею в виду, жовто-блакитную. А потом оказывается, что это не бесплатно, а за деньги, за какой-то донат. А если даешь мало, то и как-то и ленточка вроде и совсем и не бесплатно. Один единственный туалет, который и то у нас работает через раз. Люди загорают, вон, видите, на траве. Все, надоело, нужно идти. Нужно идти в люди. Настолько разношерстная аудитория, от школьников до людей, которые приехали с фронта, которые на отдыхе. Не знаю, иногда в голове такое просто нельзя сплюсовать и совместить. Байкеры живут своей жизнью, школьники своей, музыканты своей. Вы и так все сами, друзья, видите. Друзья, если вы досмотрели до этого момента, то я до сих пор не понимаю, почему вы не подписаны на канал. А если вы подписаны, я просто высылаю вам благодарочку. Боже, что на голове? Высылаю благодарочку и ставлю каждому из вас респект. Если вы хотите, чтобы эти видео выходили чаще, чтобы они выходили оперативнее, потому что, знаете, Паша человек немножечко ленивый, плюс на это влияет еще наличие электричества и освещения. Если вы хотите, чтобы они выходили быстрее, вы можете об этом написать в комментах, поддержать меня. Можете написать в комментах ответ на любой вопрос, который я задавал выше. И, конечно же, не забудьте поставить вподобайку, палец вверх. Это поможет вести некий диалог. Ферштейн, до новых встреч. На видосах. Всем пока.